Березе пришел конец. Какая причина, неизвестно. Вся трухлявая, обломалась. Вот я ее допилил. Она тут такая была полусломленная. Я, так сказал, ей помог уже отстать от своего трухлявого низа, где она висела в сложенном виде. На земле уже как бы буква Г лежала. Я ее допилил. Это хорошие дрова будут. Жалко, что нельзя полить сейчас костры в лесу, так бы я попалил. Но это остаток. Остаток, так сказать, березы. Ой. Да, тут у меня детство прошло. Когда-то эти березы были маленькие. Где-то я в районе 2 лет тут гулял. Год, полтора, два. Сейчас они уже подросли.